що по одному шикуватися поруч зі мною. Володимир Чупира, місто Одеса, Опаски. Є два наших гостя з міста. То можливо представлятиме нашу країну на Я чемпіонаті Адреси. Пришлось вызвать тех ребят, которые находятся ближе всего к Киеву. Остальные были либо заняты, играли в Евролиге, либо, как донецкие ребята, только вернулись в Евролиги, поэтому очень тяжело было сейчас собрать. Приехали 8, ну, собрал 8 человек, попросили 6-8 человек, поэтому это те, которых сейчас привезли. Они входят 24, в состав 24 игроков, расширенный список на чемпионат Европы. Я попросил ребят играть не в полную силу, но, к сожалению, не поняли и пере... И микротравму получил очередной игрок. Потому что эта площадка не предназначена для нормального... Ну, я не... Для игры 3 на 3 может быть предназначена, но для баскетбола очень тяжело скользит площадка. И в проходе пошел игрок, и под об железную конструкцию ударил ногу. Ну, так получилось. Он попросил нас сильно не выкладываться, чтобы не получить травму. Пошел в проход и упал, ну подвернул. Все бывает. Три на три больше индивидуального мастерства. Здесь взаимодействия нет, команды, командная защита, только подстраховка от, от, от дальнего игрока получается. Это элемент баскетбола, но, опять же, уменьшенная копия баскетбола. В обычном баскетболе там 5 на 5, может нагрузка не такая большая, там долбас больше места занимается на площадке, а когда 3 на 3, там надо больше бегать и меньше людей, больше бегать надо. Наша задача участвовать на чемпионате Европы и на, на турнирах и показать хороший результат на, на чемпионате Европы. Промакции, где будут звать, мы будем приезжать, если это не будет совпадать с нашим тренировочным процессом очень серьезно. Если в Киеве проводится, то надо выигрывать. Придется выкладываться по полной. Я думаю, я думаю, что немного людей знают. А, опять же, это нужно давать рекламу ближе к чемпионату Европы, чтобы, чтобы все все были в курсе, особенно киевляне, которые, чтобы пришли поддержали нас на чемпионате Европы. Я думаю, на сайтах есть, ну, написано, что будет чемпионат Европы в Киеве, в конечно думаю, думаю два знаю, позиции, ведешь, не знаю, а придут вес или вес нет, но я думаю, а вот придут поддержать молодежь.